Здравствуйте, жалобу примите, пожалуйста. Экипаж 4902 в Кольцово спрятался между гаражей и выслеживает на переезде. 43-й пункт запрещает скрывать автомобиль. И 185 приказа и запрещает прятать автомобиль служебный. 4902. Они прям туда между гаражей заехали, машину спрятали и выглядывают из-за гаража, из угла. Кто на переезде или пешехода. Кольцово. Да. Гаражи на переезде. Ну да, на переезде. Да, машину спрятали между гаражей. Нарушение 185-43. Соколкину и Сыроватки по строгому выговору за такие утренние разводы. Это они разводят до этих подчиненных своих. Вот их надо привлечь, Соколкина и Сыроватка. Спасибо. А номер? Да. Потому что для прокуратуры я сейчас буду обжаловать. Вдруг не придет вовремя ответ. Спасибо большое, до свидания. Ребята, на переезде в Кольцово между гаражей машинка спрятана, на переезд ловят. Даже